Вот этот патрубок, из-за которого был гул, оказался порванный. Новый. 103-247 номер. Клапан, который в него вставляется, был здесь. Проверить легко. От себя дуется, на себя слышно, как клапан закрывается, не втягивается. Он у меня нормальный, его менять не буду. Промыл его. Буду снимать вот эту трубку. Она тоже ведет в этот патрубок промывать. Вот этот грибок промыть, если он еще рабочий. Если нет, на замену. Промываю вот обычной фигней. Такой дешевый. Промывка карбюраторов. Ну и все, промоем. Гул пропадет.